ভগিনে ঋষিকে Try that your
Старайтесь петь животом, чтобы у вас голос шел. Голос шел прямо. Во всей мощи. Why are you dancing? चक्षुर्मीतं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय इष्टदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छाकल्पदुर्भ्यश्च कृपा सिन्धुरिव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः वृन्दाय तुलसीदेव्यै प्रियाय केशवस्य च कृष्णभक्तिप्रदे विष्णुवत्यै नमो नमः वाञ्छाकल्पदुर्भ्यश्च कृपा सिन्धुरिव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः वृन्दाय तुलसीदेव्यै प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदेवी सत्यवतये नमो नमः श्री जय रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्री जय गोपाल भट्ट दास रघुनाथ हे जय गोसाई करे चरण वंदन आयुध विघ्ननाथ अभीष्ट पुराण श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासर कौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हरि गौर वंदे हरि हरि हो हरि बोल हरे कृष्ण फर्स्ट ऑफ ऑल आई अपॉइंट माय अनलिमिटेड अवेंसेस टू माय स्पिरिचुअल मास्टर नितिल दाव परमेश्वर विष्णु पाद अष्ट प्रदर्शित श्री श्री श्रीमद्भक्ति श्री रूप सिद्धार्थ गोस्वामी महाराज दे हिमसेल्फ प्रणाम अफर्ट टू माय शिक्षा गुरुदेव नितिल दाव परमेश्वर विष्णु पाद अष्ट प्रदर्शित श्री श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज ऑल वैष्णवस एंड वैष्णवीज Прежде всего, я предлагаю свои нижайшие поклоны моему дикша, духовному учителю Нитилилу Правиштаму Вишнупаду, Штута Рашада Шишиман, Бхакти Шурук Сиданти Гасаве Махараджу, а также моему шикша, духовному учителю Нитилилу Правиштаму Вишнупаду, Штута Рашада Шишиман, Шили Бхакти Виданти Нарайни Гасаве Махараджу. Yesterday you heard glory of this Brihat Bhagavatamrita. Why Sanatana Goswami writing this Brihat Bhagavatamrita yesterday you heard. And this is the very, very secret scripture, or the scripture, very, very highest scripture. Yes? This Kali Yuga, this Paramayuga, you know, life is the very shortest. So, you cannot consider what is, you know, what is the superior, Jnana superior, Nagya Karma superior, na Bhakti superior. So, Sri Sanatana Goswami, very, very, very shortest. Jeev, they can understand what is the glory of this bhakti and he follow and this is glory of bhakti and very quickly he attained this aim and object. So Sri Sanatana Goswami, so writing this Brihat Bhagavatamrita. Итак, вчера мы говорили о славе Брихат Бхагаватамрита. Мы говорили о том, откуда возникла необходимость написать Брихат Бхагаватамрита. А именно о том, что Кали-йога у человека очень короткая жизнь. И очень сложно увидеть, что является главным – карма, джьяна или бхакти. Поскольку жизнь очень короткая, возможности очень небольшие, то для
то Шрила Санатана Госвами Пад написал Брихат Бхагаватамриту, который является сутью Шримад Бхагаватам. Сути Шримад Бхагаватам. Харе Кришна, Харе Ол. Харе Кришна. So now Sri Narad, now he want sign to us, even everybody Krishna's devotee, every Krishna devotee. But this devotee, who is devotee, the top most devotee, and who is the top Krishna Kripa Patra, who is the top most cut mercy of Lord Krishna, he wants sign to us. So Narada is the Rasik devotee, you know, Rasik, he is the Rasik devotee. So he wants sign to us. Now Narada going one person to another person, you know, and he will test everybody, and he wants to establish the front of us, who is the Krishna's top most Kripa Patra. Итак, мы начинаем повествование первого тома Брихат Бхагаватамриты, в которой описана история с Нарадой Муни. Нарада Муни – это Расика Вайшнав. Он и так знает, кто является самыми возвышенными преданными. Но мы будем видеть, как в этой истории Нарада Муни будет посещать различных преданных и прославлять их, ища, кто же является высшим объектом милости Господа. Yes. So, once Narada Muni in Prayag, and he saw some Rishi Muni. This is the Magh Mas, after Kartik, this Magh. This is Magh Mas, this is the very, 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 very Punya Mas. So, they are sent coming and took very early morning, they are took birth in Prayag. Prayag is the Tirtha Raj, Ganga, Jamuna, Saraswati, three rivers is the meet there. This is the, our India, very topmost holy places. They are took birth. And they are one Madhav, Lord Narayan, Madhav temple. They are go and take darshan. And each other they are talking, you know. Oh, they did not tell me, I am very fortunate. Why this Vaishnava some qualification? Never doing any time own glory. Oh, I am this, I am Mahabhagavat, I am this. They are never telling. They are always going to somebody. Yeah? They are telling, oh, how you are fortunate. This is the Magh, month of Magh. And this is the early morning, you have to bath in Prayag and take darshan of Lord. So you are very, very fortunate, very, very fortunate. How many Vaishnavas? Some Vaishnavas. Yes. Итак, история начинается с того, что некоторые Брахманас, yes, Махарадж? Брахманас? Саду. Некоторые саду вместе называя вам Прояг. Прояг является одним из самых священным, самым возвышенным среди всех священных мест. Почему? Потому что там слияние священных рек Ямуны, Ганги и Сарасвати. И это был месяц, священный месяц Макха. Макха – это следующий месяц после Картики. И вот эти саду, которые рано утром проснувшись, они пошли, совершили омовение в Прояге, то есть совершили омовение в трех реках в благоприятное время. Потом на берегу вошли в храм Мадавы, то есть храм Вишны, получили даршан. Когда они шли вместе, они выражали почтение друг другу. Они говорили, о, как ты удачлив, какая ты удачливая душа, что сейчас такое время, у тебя удача совершать омовение в Прояге, посетить храм Вишну. И вайшнавы, настоящие вайшнавы, они никогда не прославляют себя. Они не говорят, какой я возвышенный вайшнав. Они не говорят, я Махабхагавата вайшнав. Настоящие вайшнавы всегда прославляют других. Эти вайшнавы идут и прославляют, саду идут и прославляют друг друга, насколько каждый из них удачлив. Это качество саду. There one place, this name is Daswat, Daswasamedha, one some place. Then there Narada, he sit down, he looking everything. Then he saw one very rich Brahman, their family come there with this all everything, their daughter, their son, everything coming. And they are cleaning one nice one place. They are put salagram and this throne, golden throne, they are put salagram and they make one this. Chandua, Chandratap. Pandal. You make like this pandal, this like Chandua, Chandratap.
and they are cooking very nice prasad, very dal, sabji, chapati, sai paneer, nice making pizza, pasta, nice prasad, and they are offered to learn Narayana, and their whole family, they are some sadhu, and they are some atithi, everybody this own hand, paid to everybody, and last, also some dog, some birds, everybody she paid to everybody, own hand their service to everybody. And after they are coming and telling, oh Salagram, what today I did, this all kind of punya, this is the pious activities, everything I offer to you. Yeah? They are telling like this, and now they want to go. That time, just Narada is there. Далее, когда эти саду пошли дальше, они увидели, как один богатый человек начинал поклонение Шалаграме Шиле. Для этого он сделал, они расчистили это место очень бережно и аккуратно. Они установили возвышение трон для Шалаграма Шилы. Они натянули красивый покров, как пандал определенный. И стали готовить из самых лучших продуктов вкусные блюда. Когда они приготовили все эти блюда, они предложили это Шиле, Шалаграме Шиле, Господу Нараяну. Потом стали созывать всех саду вокруг и сами лично принимали саду, усаживали, кормили их и все убрали за ними. И только потом предложили животным, птицам, и потом приняли прасадам сами. И когда они все уже расчистили это место, чтобы уйти, тогда появляется Нарада. The Narada coming and displaying this vina, playing this vina. Появляется Нарада и начинает играть на вине. Jai Jai Radha, Ramana Hari Bol. Jai Jai Radha, Ramana Hari Bol. Jai Jai Radha. Then Narada is the coming. Yeah, Narada, he know who is the, who is the topmost Kripa Patra. In his hotel, Kripa Patra. The object of mercy. Narada, he know he is the object of, who is the object of mercy. He not everything. He is the know everything. If he Narada know everything and coming, tell you, oh, this world, you are most fortunate person holding this world, Krishna's mercy of object, what virgin of mercy. Yeah, I himself, I am sir, you are such a very rich person, but you have no any proud. On hand you cooking, on hand you offering, on hand you distribute prasad to everybody, and last this all pious activities
you afford to learn. So you are topmost devotee of this whole world. When telling this thing, but one quality of bhakti. This quality of bhakti trina devi suni chena, tararapi sahisnuna, amani nang man dena kirtani sadhashti. Telling this slow. With the highest object of mercy, highest пока может так слышно. Тебе это срок меня на колени. Итак, появляется Шри Нарада Муни в тот момент, когда этот богатый человек со своей семьей хочет удалиться. И Нарада Муни, он останавливает его, начинает его прославлять. Нарада Муни прекрасно знает. Высшим объектом милости Господа. Но для того, чтобы Харе Кришна. Так Нарада Муни оставляет этого богатого человека и начинает его прославлять. Он говорит, вы, на вас действительно Господь больше всех пролил свои милости, вы такой удачливый. Вы, несмотря на то, что вы богатый, вы все равно сами непосредственно служите. Вы служите Господи, служите Шалограме Шиле. Вы готовите своими руками, вы кормите, почитаете саду. Вы объект милости, высочайший объект милости Господа. И тогда саду, вайшнавы, они никогда не принимают это качество вайшнава, он никогда не принимает восхваление себе, прославление. Он вайшнав по своей природе смиренный, он будет прославлять другого. Это качество говорится Тринада Пису Ничина, Тарура Пису Хишнана, Амани Намана Дина, Киртани Я Сада Хари. Садо терпеливее, чем дерево. Настоящий садо, он смиреннее, чем травинка. Настоящий садо, он никогда не, ему не нужно, он никогда не требует от себя уважения, он не расстроится, если никто не будет его восхвалять. Он не ждет это, не ожидает это от людей. Настоящий садо это тот, который выражает почтение каждому, соответственно. Yeah, like this one tree, when coming a lot of fruit, easily this tree is the lay down. As like when coming good quality to sadhu, and easily he always with I am very, very loyal person, I am very, very unfortunate person. Подобно тому, как дерево склоняет свои ветви к земле, когда появляются на нем крупные плоды. Точно так же, когда у сады появляются божественные качества, когда к ним качество Кришны, тогда он склоняется перед другими в смирении. This Brahman telling, oh, you are telling, I am Kripa Patra of Lord Krishna. I am nothing, I am Bhakti. Yeah, if you want to serve the devotee, Krishna's lords, good devotee, you can go to South India. There you can serve one very king. He is the king of the whole world, he is the king. But he have no any kind of proud.
this king who saw their weak temple, Narayan, Lakshmi Narayan temple there, you know. And they are not only one temple, all village, they are everywhere, temple. And this temple, they are 24 hours opening this bhandara, utsav. Yes? Who is the coming there without money? Come and take prasad. And so they are sadhu, always there are sadhus coming. Why? This king, you know, every village, everywhere, Harikatha is going there. They are always discussing Lord's pastime. And they are, you saw, without, you know, put in planted. Easily they are growing so nice flower, nice fruit. No need to plant it anything easily. Well, why? Well, regionally, when somebody doing bhajan, doing bhakti, this earth planet becomes so happy, you know. Then she is happy when everybody doing bhajan. So this earth becomes so happy. Without planting comes such a fruit, then anybody cannot to finish eating, they're not finishing. So they are very beautiful king. You can go to there, saw there how this king, even in the king with his wife, with his children, always they are doing Krishna Lord's seva, always they are doing Lord's seva. Когда Нарада обратился к этому богатому, богатому человеку, называя его, о, вы высший объект милости, тот говорил, нет, это не я, смиренно говорил он. Лучше, если вы пойдете в Южную Индию, и там сможете найти настоящего Крипападра, то есть настоящий объект милости, вот на кого Господь действительно пролил милости. Там, в Южной Индии, находится один самый богатый царь, как говорит, царь всей земли. И это очень благочестивый царь. Он со всей своей семьей служит Господу Нарайне в храме, в большом храме. Значит, он строил этот храм. И не только в его столице стоит этот храм. Эти храмы Нарайны он отстроил в каждой деревне, в которой вся страна поклоняется Господу Нарайне. Везде, и в столице, и в деревнях идет Харикатха. Этот благочестивый царь еще и открыл всегда, там всегда открыты двери для саду. Они всегда могут прийти, их накормят и напоят во все 24 часа. Для них всегда открыты двери. Поскольку это место открыто для саду, поскольку в этом месте совершают баджан, поэтому это очень благочестивая земля. Там все хорошо растет. Там, где совершают баджан, там будет все замечательно расти. Почему? Потому что земля Притви, она радуется тому, что ее дети совершают баджан. И тогда она будет давать богатый урожай. Тогда даже без приложения особых усилий будут самые вкусные плоды, самые вкусные фрукты, самое лучшее зерно. Yeah. So, Narada, when he heard, he is the king of whole world, but he have with his family, children, wife, they are always service to Lord, always service to Lord. Then Narada so much eager, how necessary I can take darshanam like this, no? Like this sadhu, like this king, he have no any proud. Then Narada take this vina and starting playing Hare Krishna mantra. Now you want to go to South India. И когда Шри Нарада услышал славу о южном царе и императоре, у него проснулось сильное желание посмотреть самому на него. Тогда он взял свою вину и, подпевая Хари Кришна Махамантру, отправился туда. Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари. Бола Кришна, Хари Кришна, Хари Бол. Yeah.
На самом деле это очень благоприятно хлопать в ладоши, и за всем тем, что предписано, все, что связано с бхакти, имеет глубоко научную основу, а не просто какие-то чувства и сентиментальность. Это очень благоприятно для духовной жизни, действительно, хлопать в ладоши. Именно бхакти – это настоящая наука. So our rishimunis there, they were being the scientists, not like now, like this scientist. Now, scientist Gansa, one scientist coming, and a little bit of power can keep smile. So now Gansa, some scientists now coming, they are established their own philosophy. After some scientists come to complete, cut this all argument. Sometime children, you know, this bias, sometime this is the script, this book is the sometime change. Why? One scientist tells something, another scientist tells something. But you saw our Ved, Puran, Gita, Bhagavad, one there any letter, now not any movement, not telling little bit. Именно бхакти – это настоящая наука. И риши муни, которые подарили нам это бхакти, это настоящие ученые. И единственные настоящие ученые. Потом их нельзя сравнивать с современными учеными. У современных ученых все переписывается, переделывается и перемысливается. А у ученых бхакти, что бы они ни дали в своих утверждениях о духовности, заложенной в Бхагавад-гите, в Шримад-Бхагаватам, ни одно слово нельзя опровергнуть или переделать. And their rishimunis, these senses, complete, they are pure, they are like this, the ordinary person senses, they are four fault there, Brahm, Pramad, Karna, part of Vipralisa. But these saints, they are complete pure, they are doing bhajan, they are complete senses pure. What they are telling, complete realization of God, they are tell these things, so they are nothing any wrong there. То, что дают учителя бхакти, является абсолютно чистым знанием. Почему? Потому что они не обусловлены. Их сознание, у них в сознании нет четырех недостатков, присущих обусловленной душе. Обусловленной душе мы видим, постоянно впадает в иллюзию, это брамад. Постоянная невнимательность, это прамад. Склонность к самообману – это випралипса, и несовершенные, очень с ограниченными возможностями, чувствами – это карана патава. У учителей бхакти нет таких несовершенностей, у них абсолютно чистые чувства, поэтому все, что они дают, именно это является чистым знанием и абсолютно истинным. Scientists, they are doing research. Why they are telling Madhuram, Madhuram, Etat, Mangalam, Mangalanam? Scripture telling Lord's name is more than sweet than sweetness, more than auspicious, auspicious. If anyhow chanting once Lord's name, they finish all kind of sinful activities and
take to him this Goloka Vaikuntha. Why? Иногда, which scientist? Modern scientist. Their scientists think, why scripture telling like this, once they want to research. Однажды ученые захотели проверить, почему в Писаниях говорится о том, что святое имя – это сладость и сей сладость, это само олицетворение сладости, мадурам, мадурам и дат. И тогда они проводили некоторые эксперименты. И благоприятнее самого благоприятного. Мангалам, мангалам и дат. So they're thinking, why this scripture telling like this once? They are want to research to this thing. You know, can telling this how this moved all three places, keep and three places. И часто рассказываю мою историю, вы можете сами дома поэкспериментировать. Ученые поставили в три сосуда с зернами мунгдала в три разные комнаты. В одной комнате была полная тишина, абсолютная тишина. Ну, хотя это дома сложно, конечно, сделать. В другой комнате поставили тяжелый рог. А в третьей комнате там просто на звукозаписи включили Хари Кришна Махамантру. И когда проверили через несколько суток, то увидели, что там, где был тяжелый рог, там вообще не взошли, они никакие зерна, они не проросли. Там, где была тишина, они проросли, но больше всего они проросли там, где играла даже обычная звукозапись Хари Кришна Махамантра. Они были на 20-30% больше. То есть это свидетельство того, что Хари Кришна Махамантра, она благоприятнее самого благоприятного. Даже на том низком уровне сознания, как у растения, когда его сознание полностью является скрытым, даже на него благоприятно оказывает Хари Кришна Махамантра. Что говорить о сознании человека, который является на два порядка выше в этой эволюции сознания? Окей, Хари Кришна, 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 Хари Хари. So if you now coming question, why the Rishi Muni there keep when doing Hari Kirtan, why clapping? Вопрос, почему же Риши Муни говорят благоприятно хлопать в ладоши во время Хари Кришна Махамантра? There are so very big signs there. Тоже большая наука за этим. Telling what science? Какая наука? Сейчас появилось течение, которое кажется современным, но на самом деле это просто остатки более древней науки. Акупунктура называется. Все наши органы, они имеют связи с точками ладони. И если нажимать на эти точки, когда у кого-то что-то болит, то это влияет на орган. Поэтому Риши Муни знали об этом. Все, что дали Риши Муни, это сделали ради нашего здоровья, и духовного, и материального. То есть вот пока с материальной точки зрения объяснения. Когда мы хлопаем в ладоши, то мы воздействуем на все свои органы, и поэтому они работают хорошо. Это с материальной точки зрения. С духовной точки зрения, когда мы хлопаем в ладоши, то это значит, мы кому-то аплодируем, мы кем-то восхищаемся. Когда мы поем Хари Кришна Махамантру или поем какой-то другой киртан с именами Кришна, то хлопая в ладоши, Кришна, он из милости воспринимает, что это ему хлопают. Даже если когда мы о нем не думаем, ни во время Хари Кришна Махамантры, ни хлопания, мы знаем, как Кришна это все равно воспринимает. Кришна очень милостивый. И поэтому он это нам записывает, как мы делали определенные усилия в бхакти. Он это воспринимает как восхищение перед ним. Аплодируем. И поэтому он дарует нам бхакти. Соответственно, оно превращается в бхакти, в муха сукрити для нас. Еще есть одно благоприятное наставление, которое Махарадж говорит. Когда мы идем к астрологам, хиромантам, то тратим большие-большие деньги. В итоге
даже если это будет один из миллиона астролог, который скажет нам правду об этих линиях, обычно это просто обманщики, которые делают на этом деньги, но даже если кто-то и скажет, что что-то и будет там в этом будущем, все равно он ничего не в силах поменять. А то, что будет, оно и так будет. А ты еще плюс к этому еще и денег много потратил. То есть вайшнавы говорят, да не обращайте на эти линии. Когда вы хлопаете в ладоши, Кришна от того, что он доволен вами, он изменит все ваши линии. Никто, кроме Кришны, эти линии изменить не может. Поэтому Махарадж говорит, поэкспериментируйте сами. Когда вы придете, да, когда у вас будет трудный, тяжелый день, придите домой, сядьте перед божествами, уберите все вокруг из своего сознания и начинайте петь для божеств и хлопать в ладоши. И вы вдруг сами увидите, что через несколько минут как почувствуете удовольствие, удовлетворение в своем сердце. Почему? Потому что Кришна принимает это, и Он начинает менять нашу жизнь, менять наше сознание. И от этого, говорит, у вас будет много хлопать, у вас изменятся все ваши неблагоприятные линии в хорошее. Окей? Хорошо? Хорошо. Окей. Киртан. Джай джай Радха Рамана Хари Говинда Джай Джай Радха Рамана Хари Everybody doing bhajan there. When you go there, he's also very rare.
There is the complete, they are everywhere, nice, nice fruit, nice, nice flower, without growing there, everything growing there, everything. And everybody saw their Kanti, Tilak, everybody chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And everywhere when you go, he saw everywhere temple, large temple everywhere, and there free, no money, prasad, who is coming is a sadhu, coming sitting, nice, nice dal, sabji, roti, chapati, sabji, paneer sabji, so many kind of, you know, mithai, sweet there, nice prasad there, everybody, yeah. And everybody, he saw everybody there become so happy, you know, everywhere going kirtan, naam, bhajan, everywhere going there. Когда Нарада Муни отправился в Южную Индию, он действительно воочию увидел то, что описывал этот богатый человек. Он увидел, что это земля плодородия, о том, что здесь все цветет и пахнет. Он увидел прекрасные цветы на деревьях, вкусные, сочные, большие плоды и фрукты. Он увидел о том, что все совершают здесь баджан, все совершают нама баджан. Он увидел, что... Everybody tilak, kanti, mala, everybody. Махарадж говорит, на всех были тилаки на лбу, канти малы на шее, и все ходили с четками. Yes, this is also science, you know. Or Katila, Kanti Mala, everything the science there. Потому что за всем этим стоит тоже наука. Yeah, this is Kanti Mala. There are lot of science. Without science, nothing this is. За ношением Kanti Mala стоит подлинная наука. This is the, you know, our India. There are one medicine. This is the Tulsi power. There one medicine. They are telling. They are take some medicine from this Tulsi. This the one. There I have this. Chardal, 200 kind of a medicine, this is the present at Tulasi tree. 200 disease, you know, this move this Tulasi tree. There are all kind of any disease nut, this Tulasi nut move this all kind of disease. 200 disease, you move this Tulasi. У меня есть статья Аюрведы, в которой написано, что Тулоси помогает при излечении 200 болезней. Поэтому соответственно. They help so with 200 diseases. Key, key, this room key. Сейчас Махарадж покажет нам статью. А, key? Our room. From my room? This all water going whole body, this all kind of disease is moving body. То есть Туласи это лечебная, это сильно действующая лечебная трава, лекарство для нас является, из духовной, с материальной точки зрения. У Туласи лечебная энергетика, оно все, на самом деле все духовное, оно обладает, целительными свойствами, все духовное по определению. Поэтому, когда мы, например, носим туласи, это соприкосновение с нашей кожей, когда мы совершаем омовение, эта вода, она заряжается этой энергетикой, и это тоже происходит влияние, воздействие на наше тело благотворное. Это фактически получается, омываемся каждый день в святой воде. Это необычайно целительный эффект за этим. Поэтому непременно должны быть туласи на теле, туласи на шее, и непременно их не нужно снимать. You tell all things, everything. So туласи, the so glory is туласи. Тилак also, the food dust of this all devotees. You put this тилак, lasuddha bhakata charana renu, bhajana anukula. This is the very quickly, you put тилак, Krishna bhakti scam your heart. And the tilak is the 12 name, large different 12 name. He put tilak, complete he protect like this one, kabaj. So Lord himself, Mother Yashoda put tilak to Krishna. So Lord himself also, any Krishna, Narayan also, everybody put this tilak. Our India, there when somebody got very auspicious job, important, yeah. They put tilak, then he sent.
So this is a very, very auspicious thing. Итак, что такое наше тилака? Сам по себе символ этот храм Господа Вишна. Кроме того, он ставится специальной белой глиной, привезенной из Двараки, из особого места. Все вайшнавы пользуются этим гопи чанданом, привезенным именно с того места. Откуда эта белая глина? Шримад Бхагаватам описывается как однажды у Кришны болела голова, и он просил себе пыль со стоп преданных. Если какой-то предан дал мне пыль со своих стоп, это только избавит меня от головной боли. Эта пыль, это та самая пыль гопи, которую принес Нарада в Двараку. Мы каждый день украшаем свое тело пылью со стоп гопи. Когда мы поем Шуда, Бхаката, Чаряна, Рену, мы говорим о том, что три вещи рождают бхакти. Мы говорим, что это пыль со стоп преданного. Мы говорим, что это вода, которая мыли стопы преданные, и остатки пищи. Так вот, каждый день мы украшаем пыль со стоп каких преданных? Самих гопи. Очень важно каждый день ставить тилаку. Если мы, например, просто не хотим смущать других людей, то тилака разводится жиденько под цвет кожи, но ставится непременно на тело каждое утро после того, когда мы помылись. В Индии, и не только в Индии, никакое поклонение Господу без тилаки не делается, никакие мантры не читаются. И даже если у вас какое-то важное дело, важная встреча или важное, очень важное решающее дело в вашей жизни, непременно перед этим тоже важно поставить тилаку, и тогда это дело будет успешным. Когда Нарада Муни пришел туда, он увидел, что все были с тилакой. Махарадж сказал, важно ставить эту тилаку на 12 частей тела. Это определенные образы Господа Вишну. Они в духовном мире стоят в 10 сторонах света, как стражи. Когда мы ставим на свое тело эти 12 образов Вишну, каждый со своими именами, это самая высшая кавача, или защита тела от всего неблагоприятного, от всего материалистичного. So necessary everybody put tilaka. Поэтому всем важно ставить тилаку. Once one student without tilaka coming in class, Mahaprabhu kicked this student. Когда однажды Махапрабху увидел, что один из его студентов сидит без тилаки, он его просто прогнал оттуда. Yeah, telling without tilaka you cannot sit in my class. Then Prabhupada he quoted to so many scriptures what is glories of tilaka. When somebody put tilaka, telling Ganga, Jamuna, Saraswati, Narmada, Sindhu, Kaveri. All holy rivers present this body, and Saraswati, Durga, Savitri, Lakshmi, they are staying their body, situated this body. Когда эта история описана в Чайтанья Чаритамритам, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур Прабхупада написал большой комментарий, в котором говорит, когда тилака, сначала он говорит о том, что Махапрабху тоже не примет нас, если у нас не будет тилаки, а потом он говорит, что когда тилака присутствует на теле, это значит, все святые воды, Ганга, Синду, Нармада, Кавери, все они присутствуют в этом теле. Все богини, богиня знания, богиня духовного мира, все богини, Сарасвати, Парвати, они все тоже присутствуют в этом теле. Хорошо. Демон сначала, потом тилакам, а потому что тело надо. Не. Махарадж, the woman use cream, face cream, facial. You know, so what should be first, cream, then tilaka, or tilaka, then cream? Very practical. They can look, but think after put tilak, you put the tilak after cream, then put tilak in the body. Я же говорю, что крем сначала, а потом тилак. Ладно, в комментариях. Вы же задайте просто, почему не преданы тилак, антималы не там. Не преданы тилак. А тилак можно всем, не преданным всем ставить, да? А что значит не преданный? Да не преданный. А вы все, например, не будут они можно или нет?
Another question, Maharaj. So, usually we give kantimala to the person who is vegetarian. Why we cannot give this to non-vegetarian? Why? What? Why we cannot give kantimala for a non-vegetarian person? So, this, the Tulasi is that, Siddhar Sahib like me. So, necessary give some respect to her. Yes. No? Respect to Siddhar Natarinari. Я задала Махараджу вопрос, потому что иногда преданные спрашивают, почему, почему мы даем, разрешаем только носить вегетарианцам кантималы, я не противник, я про кантималы. И Махарадж объясняет, потому что Туласи это сама Лакшми. Сама Лакшми, нужно оказывать ей почтение, не нужно ее ставить в грязное место. То есть, как бы от себя я скажу, это от меня. Мы никогда с божествами рядом кусок мяса не положим. Это будет являться сева-аппаратхой. Поэтому лучше не вегетарианцу не давать на шею тулось. Это ведь тоже будет определенного рода аппаратхи и препятствия потом и нам, и ему. Yeah, so our India, you know, their Gurudev, he gave to Kanti, he gave to whom Kanti, but who is the one to bhajan? Yeah? Is bhajan, there are some symptoms of devotee, you are take the complete shelter of lords, now one nothing is a bad one. То есть Гурудев, он давал кантималы тем, кто совершает баджан, тем, кто начинает совершать баджан, тому человеку, который уже вручил себя Господу, решил больше не грешить. Окей, хорошо. So, Narad, when he goes south India, he saw everybody they are Vaishnavas, you know, everybody they are Vaishnavas. Before was such a very big Guru king, that himself doing bhajan and gave to order all present at this praja. You are everybody must doing bhajan. Narottama Das Thakur when preaching, he went to Manipur. First he make devotee of this Manipur king. Mm-hmm. When make the if king became devotee, then what happened? Then if they came the praja and present. So she also Narottama Das Thakur such a very high the Prema Avatar of Mahaprabhu. He make devotee. Manipur and this all Manipur person, everybody still now, this thing happening 500 years ago, still now there are people, this ladies put some, this like this, some this cloth, there are every house, they are worshiped Mahaprabhu, now slowly put down, but this is it. Итак, когда Нарада Муни пришел в Южную Индию, он увидел, что там в этом царстве все вайшнавы. Там нет ни вайшнава. Махарадж говорит, это зависит от царя. Если царь благочестивый, то он может сделать все благочестивыми всех своих граждан. И как пример привел, когда, например, Шрила Наротама Дас Такур отправился в Мияпур, тогда на проповедь, он первым, кому пошел проповедовать, это царю, превратил его в чистого преданного, он према аватара, он это может. И тогда тот царь уже превратил, если царь будет следовать, он установит законы соответствующие, он установит вайшнавские законы. И кадыши это и кадыши, и кантималы это кантималы, и тилаки это тилаки. И говорит, до сих пор, уже 500 лет прошло, с того времени, как Наротама Дас Такур проповедовал, до сих пор можно увидеть в Индии, распознать людей с Мияпура. Они до сих пор носят одежды, которые установил Шрила Наротама Дас Такур, тилаки, которые он установил. В каждом доме все поклоняются. 500 лет прошло, они женщины, они там сари по-особому надевают, у них свои тилаки, и всех можно как бы определить. So when Narada he went to South India, yeah, when he saw, then he became so happy. Then he telling, oh Maharaj, you are very very fortunate. Lord's topmost, what merciful, topmost? The topmost object of mercy. Topmost object of mercy, but this is the quality of this is the bhakti, you know, quality of this is bhakti. Always they are very humble. No, I am not a devotee. You know, you are the human being. Human being always they are controlled by this call, always operate this call, and always they are, you know, this age very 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 shortage age, yeah, and they are always is the
आध्यात्मिक आदिदेविक आदिभौतिक थ्री काइंड ऑफ क्लेश इज सफरिंग ऑलवेज ऑलवेज दे आर वेरी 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 दे आर नॉट ऑपुलेंस इज वेरी शॉर्ट दे आर ऑलवेज कर्म अधीन अधीन कंट्रोल बाय कर्म इफ यू वांट ग्रेट डेवोटी लॉर्ड यू कैन गो टू हेवन ए प्लैनेट यू कैन गो टू दे आर कैन सर्व हाउ दे आर ग्लोरीज ऑफ दिस हेवन प्लैनेट पर्सन. Итак, когда Нарада увидел, что все совершают баджан, о том, насколько это благочестивое государство, он обрадовался. Он обрадовался и стал выражать об этом, восхвалять царя. Он говорит: «О, Махарадж, вы самая удачливая душа, вы высший объект милости Господа. Я вижу, как искусно вы управляете государством. Вы всех сделали преданных, вы всегда служите Господу таким высоким образом». И этот царь из смирения также стал говорить: «О, великий святой, о, Нарада, я не могу, не нужно меня так прославлять. Я обычный человек, а человек, он всегда боится влиянию времени. Человек всегда все равно вынужден страдать от ятмика, то есть мучается от своего ума, мучается от телесных недугов, от хибаутика, когда он страдает от других живых существ, и от хедавика, когда он страдает от тех или иных стихийных бедствий, влияния полубогов. Я обычный смертный человек. Я не являюсь высшим объектом милости Господа. Вот если вы подниметесь до небес, вот там вы на самом деле увидите настоящий объект милости Господа, как они поклоняются Господу непосредственно. So, you can go to heaven planet, you can go there and look. You know, they are named Devata. What is meant Devata? Devata meaning they are never made any old, always teenage, always. You know, they are never become any old age. You know, they have not any hungry, you know, and their body coming so much effulgence coming to this body. You know, they are immortal, always drinking the nectar there, and always they are in the. They have no any sinful activities. They are who is doing very good pious activities. They are go to this heavenly planet there. And they have no any kind of hunger, not the trishna, not the thirsty. They are not any kind of less, always full. And they are and they are always this human being, they are worship to demigod. Yeah? So demigod, then he telling, oh, there are so many surprise things. What is one kind of harsh, this name is the Uchesva Arsu. When they are churning the ocean, then this harshes came. This is the special harsh there. A special elephant, this name is the Ayavad Hasti. Always Indra sits under this Hasti. And there is the cows, 24 hours they can give the milk. 24 hours, what you want, they are give to milk there. And they are there one very beautiful garden, it's a special garden. His name is the Nandan Kanan. This name is the and there are some special flower. This name is the Parijat flower. She never dry. Always is the blossoming. Always very good fragrant there. So many. And there is Sudharma Sabha. They are very surprised thing, Sudharma Sabha. The surprise thing is the, you know, there if coming 100 people they can sit. But one chair is empty. And 1,000 then sit down. One empty. If come 1,000,000,000,000 they can sit down. But one chair staying empty. They are very, very surprised things they are. И тогда этот царь стал рассказывать о чудесах на небесах. Он начал говорить о том, что там живут деваты. Девата обозначают тех, которые никогда не стареют. Они всегда юны. Деваты, от них исходит сияние. Они там других много чудес. Там находится, например, чудесная лошадь, которую получили из пахтания молочного океана, летающая лошадь. Там находится особый слон, айрават, который. Hungry, not thirsty. When you are want, they are like here. Some demigods also here.
where you want, you can go there, but you cannot look there, but still they are here, there. You cannot, where you want, like this, our mind, how fast you going there, body also going like this. Он прославляет полубогов, Махарадж мне видит, что я пропустила. У них нет, они не испытывают голода и не испытывают жажды. Еще, они всегда счастливы. Where you want, they can go easily. Легко могут передвигаться со скоростью мысли, где бы они ни захотели быть. Всегда пьют сладкий нектар, этот бессмертие, всегда счастливы. Long life they have. У них очень долгая жизнь благодаря этому нектару бессмертия. Yeah, and when you are worshiping a demigod, that is our desire he wants to fulfill. И он может в некоторой степени сделать из невозможного возможным. То есть он исполняет, они способны исполнять наши желания. До этого Махарадж говорил, они безгрешны, они не грешат, они являются безгрешными личностями, потому что чтобы достичь это положение человеку, нужно совершать благочестивую деятельность, нужно прожить много жизни безгрешной жизнью. Далее, там есть слон Айраватка, на котором ездит сам Господь Индра, и прекрасный сад Нандаканан, где растут деревья цветами париджат, цветы париджат пушпа. Пушпа я told you. Париджат, цветы париджат. И париджат, он интересен тем, что он никогда не вянет. От него необычайно сладкий аромат, и он никогда не вянет. Так они счастливо живут в садах, Нандаканана, эти безгрешные полубоги поклоняются Господу. And this is the Парья Сударма Сава. И там есть другое чудо, там есть удивительный тронный зал, в котором всегда есть одно лишнее место. Сколько бы там ни собралось людей, всегда будет одно место пустое. Даже если придет 100, будет одно пустое. Если придет 1000, будет одно пустое место. Если придет даже 10 миллионов, будет одно пустое место. Он сужается и расширяется. What do you glorify? This is Nandanakanan, one puspa, this is Parijat puspa. If you want anything, this one flower, he can fulfill your all desire. They are telling, if you want, yes, many kind of fruit, many kind of pizza, pasta, that, what you want, this flower, he can give to you. Even ask, he gave to you. And you want, oh, I want some very beautiful dance, then he can manifest at your front. Yeah, and Nirta Gita, if I want that kind of sari, that kind of dress, that we gave to this. Oh, I am this kind of this ornament, he can give. And Charbas, Chusya, Lechyapaya, this four kind of, you know, this is the prasad. What you want, one only flower, he can fulfill your desire. У цветов Парижат еще одно чудесное качество. Пошла реклама небес. Это чтобы знали, от чего будете отказываться ради бхакти. В общем, цветы Парижат исполняют любые материальные желания. Захотел пиццу, пасту? Пожалуйста. Захотел себе красивые сари? Пожалуйста. Лучшие крема? Пожалуйста. Украшения? Пожалуйста. Как хочешь увидеть танец? Пожалуйста. То есть даже эти цвета там легко исполняют материальные желания. Поэтому там все очень счастливы. Yeah. So this king is tell to Narada, oh Narada, who is the master of this all thing? Like Indra. And now this Indra, his elder brother is the Bhaman Dev. Yeah? It is the younger brother is the Bhaman Dev. Yet himself, Supreme Personal Godhead, the younger brother, always taking this control. So if you want the darshan, who is very, very fortunate, you can go to heaven planet, you can look there. How Indra is very, very fortunate. И далее он говорит о самом главном чуде. Он говорит, а управляет всем этим царь Индра. И сам Господь там находится в качестве его младшего брата.
Поэтому Индра может легко получать даршан Господа прямо у себя, он поклоняет. И этот младший брат, но положение брата младшего обозначает, что он слушается его, слушается указаний старшего брата. То есть Господь там находится даже не в качестве старшего брата, а в качестве младшего брата Индры. Yeah, when telling, then Narada is very eagerness, but oh, there are so much good thing there, and there Lord himself direct, so necessary I can go. Then Narada take this Veena and start this kirtan. И когда Нарада услышал об этом прославлении, о том, каких много чудесных вещей там на небесах, и о том, что сам Господь присутствует там в качестве одного из полубогов, как брат Индры, младший брат Индры, тогда он захотел увидеть это и край на своей вине, отправился туда. Упендра. This holy name, this Hare Krishna Mahamantra, is the more than powerful everything, this holy name. Swarga, devotee never want this Swarga, like this is the enjoyment place. This is the, where this holy name gives such Goloka Vrindavan, you cannot imagine how happiness is there, how this chanting this holy name. It's more than powerful. Махарадж немного придерживает вожжи и говорит: не нацеливайтесь, пожалуйста, на сваргу. Вы не понимаете, что вы можете получить в результате воспевания святого имени. Вы не... Все это то, что описано, но ни в коем мере не может сравниться с тем, что там находится в духовном мире, на Голоке Вриндаваны. О том, какое блаженство находится там. Сварга — это ничто по сравнению с этим. Забыли. Хорошо. Sula Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Bola Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Bola Hare Rama, Hare Rama.
are dancing this Krishna Kirtan, he is the source of glory. This is not an ordinary thing. Большая слава также у танца, когда мы тут отплясываем. В Падмапуране описана история с мышонком. Однажды вместе с Картика ночью в храм Господа Вишну забежал мышонок. Он увидел, что перед ним увидел лампадку с вкусным ги. Он принялся лакать из этой лампадки, от чего у него вспыхнули усики. И тогда он от испуга успел сделать несколько прыжков. Божества это, как всегда, восприняли очень милостиво. Они подумали: о, сейчас вместе с Картиком он пришел ко мне, чтобы получить мой даршан. Он не просто пришел за даршаном, он также предложил мне огонек и станцевал для меня. И после этого этот счастливый мышонок превратился в прекрасную принцессу, у которой с рождения было бхакти Господу. Тогда она была чистой преданной, она после этой жизни она ушла в духовный мир. Вот так полезно иногда прыгать перед божествами. Они это воспринимают все равно как танцы. Dancing this material world. Somebody wife, somebody dance to somebody, and somebody husband dance to somebody in front of, and they see also everybody dance this material world, somebody's front. Yes, well, why you are dancing in front of Maya? Well, you did not dance in front of Lord, so you are dancing. Все равно в этом мире все танцуют. Всем приходится танцевать под чью-то дудку. Кто-то танцует под дудку своего начальника, кто-то танцует под дудку своей жены, кто-то танцует под дудку своего мужа. Все равно так или иначе приходится танцевать под чью-то дудку. Так вот, чтобы перестать танцевать под эти дудки, нужно начать танцевать перед божествами. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga. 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 Krishna, Hare Hare,
Nitai Gaur Brahmanande Hari Hari Bol. Hare Krishna. Then Narad, he went to Swargalok. So when in Swargalok, then he saw their Sudharma Sabha there. And in Lord Bamandev is there, yes, sit on the back of Garuda. And they are, you know, they are some tree, this name is the Kalpavriksha. They are heaven plant one Kalpavriksha. Kalpavriksha meaning what you want, this tree can give to everything you want. So this power of this Kalpavriksha, they are, you know, so many kind of paraphernalia. By paraphernalia, there everybody asks him to see Upendra. Huh? Worship to Upendra. And everybody, they are very happy. And Upendra, no, everybody gave jai to Sri Vamandev ki. Bolo jor se. Gromchi. Bolo Sri Vamana Bhagavan ki. They Kali if kept jai to Lord, then you are happening jai, you know. If you kept jai to Lord, then whom happening jai? Glory, your own glory. You gave to Jai glory is Lord, but happening glory is your. I can't understand. If you gave to glory to Jai, what does it mean Jai? Jai means that your glory. When you gave to Jai, why? Then glory always glory is of Lord, but when you give Jai meaning this glory, this Lord always the glory. This glory happening own glory is the going high. Когда ты прославляешь Господа, когда ты произносишь джай, тогда при этом автоматически увеличивается твоя слава. Твоя слава в том, что ты поклоняешься Господу. Yeah. So there, Bamandev... Это просто некоторые могут опять воспринять это как вольный перевод. Хорошо? Дорно. Лишь Баман Бхагаван ки! Джай! So when he present there, he saw, you know, they are going very beautiful dancing going, you know, they are very nice singing, they are nice singing, you know, they are so beautiful, you know, and this is Bamandev, everybody gave blessing, you are don't afraid, always you are fearless, everybody gave benediction. Итак, когда Нарада Муни появился на небесах, он увидел перед собой прекрасную картину, когда сам Господь, как Упендра или Ваманадев поседает на троне, и как полубоги возносят ему молитвы и поклоняются парафиналиями. Святые Париджата, они снабжают всеми возможными парафиналиями, и поэтому у полубогов у них большая возможность совершать роскошное поклонение Упендре. They're going nice dance. Там была красивая обстановка. Там были танцы, пение, и Господь Ваманадев, сидя на троне, всем давал свое благословение. Небесные девы такие танцевали перед Господом. And Indra, they have 1,000 this year, you know, without the eyes. It always, you know, this is the coming eyes coming tear, you know, this eyes coming tear. And he worshipped Bamandev. Yeah? He worshipped Bamandev. Yeah? So then, Narada when he saw to this everything, Narada when he saw, then Narada telling, Indra Maharaj ki jai. Like, you have glory of Indra. How you are fortunate. Yeah? How you are fortunate. He's staying this heavenly planet, this every all demigod. You know, all, he's the king of all demigod. All demigod, they follow your order. And your master of this heaven planet, his wife name is the Sachi, is the most beautiful, Rambha, Urbas, Menaka. You cannot imagine how they are beautiful, they are ladies. They are always teen age, never waking, any time old. Telling for the hot season, their body is the cold.
cold season, but in the heart. They are completely, you cannot imagine with this wall, how they are very beautiful they are. Everybody under the, you are under everybody. И в это время Индра, он поклонялся Ваманадеву со слезами на глазах, а полубоги, они произносили гимны. Вся слава Индре, Индра Махараджки Джай. И тогда Нарада стал прославлять Господа Индру. Махарадж говорит, вы не можете себе представить ту картину, что говорил Нарада, как красива была эта картина, и какие прекрасные полубоги, какие у них тела, не такие, как у нас. Например, у полубогов, поскольку они всегда юные, никогда не стареют и не болеют, у них очень красивые тела, источающие аромат. У небесных дев, например, у них кожа зимой, она будет в холодное время, она теплая, и в теплое время года прохладной. То есть у них другие даже качества тела. И Нарада говорит, все эти прекрасные личности служат под вашим руководством. Насколько вы удачливый царь. Yes, then Narada, he doing glory to Indra, you know, he glories this Indra and start to dance, when he start to dance, but this is the one quality of this bhakti, always, even he is everything, but he is a quality of bhakti, always the humble mood. Then Indra telling Hari Ram, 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 why why you are doing to... Exaggerate. Upahas, upahas. Exaggerate. Then telling you don't know my situation. If you don't know situation, you are always afraid to demon. Sometimes Bali Maharaj came and kicked me this in the post, you know, he became king. That time you left this heavenly planet, go to earth planet and surrounding everywhere, you know, this all Jagya Bhag, they are accept. You are so thirsty, so hungry. And when somebody try yesterday, then you are afraid. Maybe he take my post, you know. So you are always afraid. Когда Индра, царь Индра, слушал прославление Нарады, естественно, он говорил, что нет, это полная неправда. Махарадж говорит, когда бхакти в сердце, то ты, естественно, испытываешь смирение. Индра говорил, нет никакого особого положения у меня. И мы тоже все-таки умираем. И я всегда боюсь, потому что очень часто демоны нападают на полубогов. Какие бы они там сильными и бессмертными не были, демоны могут убивать полубогов. Даже когда кто-то совершает какие-то аскезы, мое сердце наполняется страхом, потому что я боюсь, что он займет мой пост. Так признается Индра. They're telling, you're telling Vamandev is my younger brother. Yeah, younger brother. You know what happening? Vamandev became my younger brother and he went to Bali Maharaj. You know, he's telling some lie. You know, telling lie. I want 3-state bhumi, you know, but he takes this maybe you know this. So he telling lie and take this Swarga Loka to this Bali Maharaj, you know, Bali Maharaj. So, and then he gave to me this Loka. So, always who is taking this heavenly planet, always you are so much proud, always you are proud. I am Indra, you know. Himself Krishna when coming, once Narada, he bring one, very, he went to heavenly planet, he bring very beautiful one Parijat Puspa, Narada bring. And Narada bring Krishna's seat with all queens, these 8 queens. Queens, now this flower he gave to Krishna. And then, oh Krishna, you love to whom this queen's topmost love to whom can you give this flower? Krishna now so much very. Why Krishna when staying any in a queen, always staying, I am doing such, doing stuff but loved only you, not any else. Always Krishna tells like this everybody. Now Krishna says, what am I doing now? He gives the flower to one, then somebody to the man. Krishna becomes so, you know. Now they are close to Sri Rukmini, she is the eldest
among the all queens now he kept this part for him. This Rukmini Dev, Satyabhama, he is the parts of Radharani, you know, this Ansa. Now he becomes so angry. Like you are out, it is outside black, inside also black. Not only crooked, outside, inside also crooked. Always you are telling, oh, I am your face like this one, moon, and my eyes like one chatak. I am your, when come rage of your heart, this body, I thinking, but somebody is cheating to me. Now I am sa, everybody understand whom you doing let up much love. I am now understand this thing. Then, Chalpur Bhagavad, by three, Tamandev, Indra чувствовал себя униженным. Он за то происшествие, которое произошло однажды, когда у него царь демонов Бали Махарадж забрал все его владения, все его царство. Он, да, Ваманадев появился, говорит Индра, да, он снова вернул нам царство, но какой ценой? Он при помощи обмана, он просто обманул Бали Махараджа. Он не в каком-то убоении, в какой-то схватке, а просто попросил, пришел маленьким браманом, карликом, попросил три шага, а потом в итоге забрал и тем самым вернул нам это царство. И от этого эта боль просто обжигала сердце Индры, о том, какой ценой им вернули его трон. И далее Индра стал рассказывать Нараде о том, какой он оскорбитель на самом деле. Даже несмотря на то, что Господь проливает на него милость, как он сам обходится с ним. И Махараш рассказывает историю о том, как однажды в Двараке Нарада посетил царя Кришну и принес красивый цветок Париджата. Он предложил ему: подари его, пожалуйста, своей самой любимой жене. А у Кришны, у него 16 108 жен. И он каждый признается в любви, говоря, что она его самая любимая и самая прекрасная. А Нарада все настаивал и настаивал, и говорил немедля. Кришна, просто закрыв глаза, предложил это своей старшей царице, потому что, ну, хотя бы по положению, по марьяде. Сатья Баума, будучи Амшей Радхарани, имея весь ман в наличии, она не могла этого вытерпеть. Она бросила это все, она моментально оставила этот тронный зал и в сердцах уже думала, как он может, обманщик, он черный и внутри, и снаружи оказывается. Он не только кривой изнутри, внешне, он еще и кривой внутри. Он всегда говорит, что мое лицо подобно полной луне, а он это птица, чатака, которая жаждой бьет эту красоту. Все, все, все покончено, теперь я знаю правду. И она оставила этот тронный зал. На Кришна, ты видишь, big problem happening, yes? Big problem. Then Satyabhama went to his house, you know, completely mad. When Krishna, he go pacify to her, when he keep this hand, this body, then he throw this hand. Well, you are so cheated, you are black, outside black, inside also you crooked. Yes? You are telling, you don't love, always telling, I do top much love to you. Now, this established, you don't love to whom? Front of everybody, you know? Then Krishna telling, why only for one flower you have become mad? I only gave one flower to her, but I can give, you know, this heaven planted thing, the tree, this Parijat tree I bring, and whole tree I gave to you. Well, you are complete liar. Who is the candidate to give one flower, he bring for me one tree. This is the complete lie thing. Then Krishna telling, you came with me, but chalo, I go with you. Then Krishna take to, you know, with back of at Garud and take to this heaven planet, and then he asks, oh Indra, can you give one Parijat tree to me? My wife is for some sulking wood. Then Indra will, no, only this Parijat, so Swargaloka is so superior, that Parijat Brikha only they are here.
if this tree go to earth planet, then this not glory. But he did not want to give that Krishna by this horse when you want to take, then Indra with her all associates you can fight with Krishna. Well, Krishna by force bring this tree and put the front of this house. Then she becomes so happy and invited all queens, welcome to my house. Yeah, don't think Krishna did topmost love to Rukmini. He saw only he gave one flower to him, but if Krishna gave whole tree, bring to Swargalok and put the front of my house, he saw Krishna doing such love to whom? Когда Кришна пытался ее успокоить в ее манбаване или в тех женских палатах, куда обычно отправляются царицы, когда они в негодовании на своего супруга, когда он пытался положить ей только одну руку на тело, она отбрасывала им и очень сильно ругала о том, что какой он темный внутри и снаружи, о том, что все это было полная неправда, все это ложь, ложь, ложь. И тогда Кришна говорит, ну что ты так расстраиваешься за какого-то цветочка? Ну что, ну подумаешь, цветок Париджата. Ну отдал его Рукмини, потому что она старшая царица. Люблю-то я тебя больше всех. Да, все, что ты говоришь, это все обман, я теперь знаю тебя. Ну, и тогда Кришна говорит, я ей подарил всего лишь один цветочек. Хочешь, я подарю тебе целое дерево Париджат? Да, дерево Париджат, говорила Сатьябама. Ты мне даже цветочек не подарила, теперь обещаешь дерево Париджат мне подаришь. И тогда Кришна в качестве доказательства сказал, пойдем, дорогая. И они полетели на Гаруде до небесных планет. И тогда Индра, когда рассказывает всю эту историю, он с болью говорит Нараде, когда Кришна попросил у меня это дерево Париджат, чтобы успокоить свою жену, я ведь ему не дал его. А ведь до этого он уже понял о том, кто такой Кришна во Вриндаване. Ему пришлось это понять. Понимая о том, кто такой Кришна, я ему дерево не дал. Я подумал, зачем там, если на земле дерево Париджат появится, то чем тогда будет моя сварга лучше, чем земля? Моя сварга наценится тем, что именно тут только цветы Париджат. Не хочу, чтобы там на земле были цветы Париджат. И он силой, войском отстаивал эти деревья Париджат. А Кришна забрал его и поставил его, установил его во дворе Сатьябаумы. И тогда счастливая, спокойная Сатьябаума, чтобы свою женскую самолюбие, она пригласила всех цариц, всех 16108 цариц, чтобы каждая увидела, что Кришна на самом деле любит ее, чтобы все посмотрели на это дерево Париджат. So Indra telling, before Swarga has so much glory, but he takes Parijat tree to, from here, put this in a house, and also before Swarga only there, Sudharva Sabha only there before, but now he Sudharva Sabha established his own kingdom, Dwaraka, their glory is completely finished, this glory. So no any glory yet. So, yeah, I also do fight with it. You know, Krishna, how I am the very great devotee. If a devotee, how the only for tree, how possible to fight with the Lord? So which kind of a devotee? Then Indra telling, oh, you are telling, oh Lord, always reside in my there. Swargalok bole, no. Sometimes he here. And sometimes Vaikuntha, sometimes in Dwaraka, sometimes in the Vrindavan, sometimes in Ajodhya. Where he stayed? Nobody where he stayed. You know, nobody don't know where he always stay there either. You know? So he is not staying here. When he sometimes coming here, then he is completely disappeared. I am no great, you know, great devotee of Lord Krishna. So if you like Narad, if you want to serve with the great devotee, say your father, say Brahma. Your father is the great devotee of Lord Krishna. Далее Индра продолжал, уже с нынем описывая о том, что раньше только в моих владениях был этот чудесный трон, в котором всегда было одно пустое кресло, сколько бы ни пришло людей. Но с появлением Кришны точно такой же трон появился в Двараке. То есть мой рай ничем не отличается уже от земли. И потом Индра, он стал говорить, ну какой я преданный, о, высокопочитаемый Нарада, ну посмотрите, я стал сражаться с ним, с моим Прабху, ради какого-то дерева Париджат.
Нет, это полная неправда. Я не являюсь этой Крипа-патрой, этим высшим объектом милосердия Господа. Вы лучше идите к своему Отцу, Господу Браме. Вот Он настоящий преданный, вот Он настоящий объект милости Господа. Telling your father, then telling, you know, your father is so glorious. How many I am king of this heaven planet, but your father, you know, Brahma, one day Krishna, he came this one time here. Yeah? Very one day, it's very long, 1,000 Chaturjuvadu, one day he up, and like this 100 year he staying, yeah, 100 year, and he is always, you know, all this is the Prajapati, everybody there under the Brahma. So Brahmas have so glorious Brahma. If you want, you know, sort of devotee, you are go to there, you can serve Brahma, this four mouth. I have only one mouth. Brahma is the four mouth, always chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, you know, he is the first santan of Lord. First Brahma manifested in the level of Vishnu. All knowledge, Bhagavan, all knowledge gave to this first Brahma. First is the our Adi Guru, Brahma. So he is the first son of Lord. So all whole world he created this whole world. This is the, so glorious to your father. Далее и еще одну фразу не сказала. Индра говорит, вы Нарада, просто думаете, что тут все время находится Упендра, мой младший брат. Это совершенно не так. Он очень редко бывает, и никто на самом деле не знает, где он находится. Он находится то там, то там, то там. Да, иногда он прилетает к нам на небеса, на Гаруте, и мы им подносим ему свои... делаем ему свои подношения, но потом он улетает, и мы остаемся ни с чем. Поэтому я не являюсь этим объектом милости Господа. Вот идите к Господу Браме. Вот Он на самом деле обладатель высшей милости Господа. Какая у Него долгая жизнь. То есть в течение одного дня Брамы сменяется 14 раз все полубоги. А у Господа Брамы 100 таких лет. То есть у меня одни лишь уста, а у Господа Брама, говорит Индра, у него 4, то есть 4 головы и 4 рта, которые он прославляет Господа. Господь Брама, он является первым истинным прародителем, праджапати, от которого исходят все остальные. Он является настоящим сыном Господи Шантану, потому что родился прямо из пупка и из лотоса Господа Вишну. Он является Адигуру, из него все исходит. Он первое живое существо во Вселенной. Вот именно он, без сомнения, является высшим объектом милости Господа. Хорошо. So when Narada, when he heard, then he take this one Veena. Yeah? Veena. Now he playing this Veena, chanting this holy name. Pitamaha Brahma ki jai. So to Jaigar, I start to Kirtan, I go to and Sarva Loka to go to, direct to go to Brahma Loka. Тогда Нарада берет опять свою вину и с прославления Господа Брама, Брама Питама ки джай, устремляется прямо к нему. Yeah. Bola Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Bola Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna. Hare Krishna. Then Narad, yes, when he went to Brahmalok, then he saw, oh, they are going to be big Jagya. And when Sakyadvi, the Jagyeswar Lord, himself stay there, himself Vishnu, yes, and with Lakshmi, and when they are offering some Jagya, directly accept this, you know, part of Jagya, accept direct Lord. Then give Swaha, Jagya accept, direct accept there. And then Brahma, you know, he some person, he telling, you can look this. Then Brahma, he left that place, go to some alone place, and Brahma, you know, he's chanting this holy name, and this eight eyes, the coming of tear, and Brahma complete observed Krishna Premya chanting this holy name. Narada saw this thing. Тогда Нарада появился на Брамалоке, на этой самой высшей планете, он увидел перед собой поклоняющегося Браму. Брама совершал великую ягью. И сам Господь в виде Вишну принимал его подношение непосредственно. Когда он произносил сваха, тот принимал это можно было видеть. И когда это закончилось, то Вишну удалился, и Брама, он стал плакать всеми своими 8 глазами, поскольку у него 4 головы, соответственно, у него 8 глаз. Из всех его 8 глаз текли слезы ручьем. Это увидел перед собой Нарада. And telling Pitamaha Brahma ki jai. Yeah. Telling, oh Father, you are great devotee of Lord. You have all, you know, great heart, merciful Lord. So you are great devotee of Lord. Yeah? Oh, you are Swayambhu. Swayambhu meaning, he have not birth himself. He came from the level of Brahma. Yeah? And you created this, all this wall. Not only created and maintaining and also destroy also this wall. So you are topmost Lord of Krishna, Krishna's devotee, and you control to all like this Jam Maharaj, Varun, Indra, that's all big, all this demigod, they are everybody, you control to them, you control to them, so you are such a very big devotee of Lord. И тогда Нарада обратился к своему отцу. О, высокопочтимый отец, обратился к нему Нарада. Вы это объект высшей милости Господа. И он стал прославлять его. Вы Свамбху. Вы Свамбху, то есть новоявленный. Его никто не рождал. Он сам появился из лотоса, из пупка Вишну. Вы правите даже великими полубогами, такими как Ям Махарадж, такими как Бог Солнца, такими как Индра и всеми остальными, стал говорить Нарада. Yeah. So they're telling this Brahmalok, this material world, this Brahmalok is the topmost of all world. You know, topmost Brahmalok is the So you are, when somebody became Brahma, but ordinary person they cannot make Brahma, is a very, very, very fortunate person. When somebody, this Swadharma, he followed 100 birth, if they, one, the birth he very nicely, he followed his own Swadharma, then he became Brahma. 100. Brahma. Okay. Дальше Нарада говорим, вам вы находитесь на самой высшей высшей обители. То есть Брамалока это самая высшая планетная система, самая высшая лока. И он говорил о том, что вы Thank you.
вашего скалы. Сударма. Да, далеко не каждый может занять положение Господа Брамы. Только очень достойная душа. Та душа, которая в течение 100 жизней идеально следовала своей свадхарме. Только та личность достойна занять положение Брама. So you have so much of glory, you have so much of glory. When you tell the Brahma, you know, take this hand, do like this. Stop, stop, what are you telling? Brahma telling so many times, I teach to you, I am the nut spirit person, Godhead. I am Sevak, I am Das, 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 Lord. Yes, many times we tell you, even you are telling I am the Supreme Personality. Who is kind of foolish? Don't stop this. Но Брама не мог этого слушать. Он пытался закрыть свои уши. Ну, возможно, у него больше. Я тоже об этом подумала. Он пытался сказать, нет, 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 не хотел слушать. Он, я не достоин этого положения, того, как ты меня прославляешь. Yeah. So I am only created this material world, even only this body, not any soul. Yeah? I am Das, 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 Lars, Das, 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 I am. Then Brahma telling, you don't know, you know, how many I did offense, Lord, lotus feet of Krishna, you know, when Krishna, with once Krishna, you know, this cow grazing, you know, when Krishna he killed to this Aghasur and all demigods they are doing so much glory, well, Krishna Kanhaiya Lal Ki Jai. Loudly. Громче. Громче. Well, Krishna Kanhaiya Lal Ki Jai. So when Krishna killed Aghasur, all demigods gave glory to Brahma, you know, Krishna, then I think, why everyone will glory? Then I came down, then I saw, oh, there is such a small bhai, 5 years old, he killed such a demon. Who is he? Then I saw this effulgent scale and merged this body. Then I am bewildered. Who is this small bhai? I try to look some more pastime. Then I steal this cup and cowherd bhai. After, you know, after Brahma himself, Krishna himself, take the all cowherd bhai and cow. And when I, some place I put, when return, then I saw Krishna himself become Brahma, sit this own throne and tell this gatekeeper, if somebody like this me coming, did not give allow. Then my servant there chased to me there. When I came, again I saw this same pastime going. Then I saw, who is this Sibai? Then I saw, oh, he is the Supreme Personality of Godhead, he is my own father's, father's, father's. You know, so I am once also stealing this cowherd bhai and kiss. You know, this Sakha, so I did great offense, lotus to Krishna. И тогда Нарада говорил, дорогой мой сын, я совершенно недостоин всей этой хвалы. Это абсолютно не так. И Господь Брама говорил, я, ну какой я творец, никакой я не творец на самом деле. Ну что я создал? Я создал только внешние объекты, я не создавал души. Я сам душа, я просто севака, я просто конструктор, другими словами. И далее Брама говорит, и я совершил такое оскорбление по отношению к Кришне. Когда он был на земле, когда он расправился с великим демоном Агасуром, и все полубоги прославляли его, Канай, Шри Канай Лал Ки Чай, то я засомневался в этом и захотел испытать его. Тогда я выкрал его друзей, его телят. Я понял это только тогда, когда вернулся к себе во дворец, и меня туда не пускали. Мне вдруг заявили о том, что Брама уже и так внутри на троне. И он сказал, что сейчас придет обманщик. Когда до меня дошло это, когда я это понял, тогда, вот только тогда я понял и поверил о том, что это был Кришна. То если какой может быть там еще внутри другой Брама. Я совершил большое оскорбление по отношению к нему, раскаивался Брама. I made great offense saying Brahma with some repellent. Yeah, I also once this
know, once this is Varuna, you know, once Varuna Nandava went to go to take bath in Jamuna, once Varuna also steal the Nandava, you know, catch, who heed of my under, but this is the, like my opens. Once this is the Jam Maharaj, tell Krishna's Guru's son, once is still taken, that this is he the my under, else this is the my offense. So I did so many offense Krishna's lotus. Narayana stole sons of Brahma. What? This is Guru Putra. This is the son of this. Yes, Narayana stole, no? No. Who stole? This is the Jam Maharaj. Итак, Господь Брама говорит, и даже тогда, когда Варуна Дев выкрал однажды отца Кришны, поскольку это сделал Варуна Дев, поскольку он является моим слугой, это мое, это оскорбление относится ко мне. Если это сделал мой слуга, значит, это я это сделал. Далее он говорит, потом у сыновья Гуру Кришны украл Ямарадж. Поскольку он является моей слугой, это тоже записывается в мои оскорбления. Я великий оскорбитель, признался Брама. So I am not a large devotee. No, I am not a large devotee. Always I am afraid also when Kabhi this pralaya, Mahapralaya, that time my planet also destroyed. I also always afraid of this pralaya. Никакой я не великий преданный. Сердце мое тоже испытывает огромный страх, потому что моя жизнь не вечна, я не бессмертный. В конце, когда будет Махапралая, когда будет уничтожен весь мир, я тоже буду уничтожен, и я этого боюсь. Yeah. So there. I think time is over. Время, наверное, закончилось, да, Махарадж чувствует? No. 8:10. 8:10. I think this is finished. Somebody go. Махарадж говорит, вам ведь, наверное, надо еще, например, поговорить, вопросы задавать, потом домой поехать или как? Давайте еще одну историю, ладно, я вам расскажу. So Krishna telling Bhagavad Gita, Krishna is telling Nehabikramanasa asti pratabhayana bhutate salpam mapasa dharma satrayate madhavaya. Krishna is telling, O Arjuna, if somebody for me doing very little bit doing something for me, I do free to him this is material existence 100 and take this Goloka Vrindavan. Кришна говорит в Бхагавад Гите, неха випрам, даже если человек совсем немного как-то мне послужит, я спасу его из этого материального бытия и принесу его на Голоку Вриндавану. Yeah, so this Харикатха. If somebody unknowingly listening to this Harikatha, Bhagavad pastime, how he the glory is this Harikatha. So you can tell this story. This is the Valmiki Ramayana, this story. Hari Bol. Хорошо, не дамды. Даже не осознанно слушать Харикатху дает огромное благо. Что говорить об осознанном? И попросил мне рассказать об одном царе, которого звали Суманта. Однажды Вибанга Риши посетил... Вибанга. Вибанда. Вибанда. What is the king name? Суманта. Сумати. Сумати. What is the wife name? Сатьявати. I can tell everybody remembering this past time. Все запомните эту историю. Хорошо? Риши Вибанда однажды посетил Вибанда. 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 Однажды Риши Вибанда посетил царя, которого звали Суманта. Сумати. И его супругу звали Сатьявати. И этот Риши был удивлен о том, что несмотря на то, что они являлись императорами
тогда все планеты, раньше было одно государство, один язык, одна культура. И вот однажды этот Риши Вибанда, он посетил царя Суманти с его царицей, этих великих императоров. И он очень изумился. Он увидел, что они своими собственными руками убирают алтарь, моют храмовую комнату. Они готовят и предлагают божествам. Они не задействуют в этом слуг. А когда у них свободное время, то они берут четки и повторяют «Джая-джая-рам, джая-джая-ситарам», прославляют своего возлюбленного Иштадева. Они поклонялись Ситараме и читали Рамайну. Это очень поразило Вибанду Риши. Императоры этим занимаются. Обычно императоры — это очень-очень занятые люди. Вот к обычным бизнесменам придешь, они не захотят тебя слушать. Они императоры всей земли. И this material world, you know. You can, this is Coke can cinema nice. If you drinking alcohol, anybody not stop you. You take it. This material thing, you know. You can everything do easy. But when try somebody follow the spiritual path, very, very difficult to follow the spiritual path. If sometimes you are try sit down, maybe chanting some holy name. If 1 hour you sit down, so 1 minute our mind not never fixed. In 1 minute. So you can this material activity do. But when try to follow the spiritual, that time by force, if you try by force, then our mind never want do this thing. Okay? But this Rishi thing, the very surprised thing, he is the king of this whole world. If somebody more many king who are queen nice, hold that person what? To sense enjoyment. But he is the 24 hour there, always chanting, remembering to seva, on hand, dead thing, everything. He becomes very surprised. Махарадж пытается нам объяснить, насколько сильно это поразило Вибанга Ришу. Если, например, люди в этом мире богаты, когда им доступны разные виды наслаждения, им особо трудно переключить свой ум на духовную жизнь. Да, даже мы на своем уровне, нам легко пойти посмотреть кино с удовольствием. Нам легко пойти куда-нибудь на вечеринку с большим счастьем, с кем-то поговорить, что-то обсудить, чем-то таким радостным заняться, которое приносит те или иные удовольствия. А царям им доступны все виды удовольствия. И вот что поразило Вибангу Ришу, о том, что они императоры всей земли, им доступно все. А они 24 часа совершают баджан Ситараме. Вот это очень поразило Вибангу Риши. И тогда он стал спрашивать у царя: «Дорогой царь, что вас подвигнуло на это? Откуда у вас такой энтузиазм? Откуда у вас такое вдохновение, такая сила, желание заниматься баджаном?» И тогда царь Сумати с почтением стал отвечать Вибанга Риши: «О, уважаемый, почитаемый Риши, вы вайшнав, поэтому я вам могу открыть секрет моей жизни, моего баджана». И Махарадж до этого раньше говорил о том, что мы свой секрет баджана должны никому не раскрывать его посторонним людям, только возвышенным вайшнавам. Не нужно делиться этим. Не нужно делиться тем, что вдохновляет нас на баджан. И поскольку вы возвышенный вайшнав, я открою вам секрет моего вдохновения, моего энтузиазма. И царь признался: «Я помню свои 4 жизни, своих прошлых 4 жизни». И потом с горечью он стал рассказывать: «Я помню, как в первой жизни я был отъявленным негодяем. Меня звали Малати. Я был настолько ужасным человеком, ужасным сыном и ужасным гражданином, что меня просто прогнали в лес. Я только занимался разгулом,
встречался с плохим, у меня была ужасная компания, дурная компания, я страчивала деньги отца и вредила очень много людям, из-за чего люди просто прогнали меня в лес. Раньше тюрьм не было, и чтобы от кого-то избавиться, просто куда-нибудь выгоняли. И там в лесу я повстречала одну женщину, которая тоже очень хорошая женщина. Она убила собственного мужа, перерезала ему горло. И поэтому ее тоже прогнали в лес. Мы стали жить вместе. И как могут жить подобные люди в лесу? Жили они разбоем. Они просто нападали на людей и брали то, что им было нужно. Питались они, естественно, дичью в лесу. Пока тела были сильные, можно было легко поймать дичь и сделать себе обед. Но когда они состарились, вот тут уже мясной диеты наступал конец. Потому что невозможно было догнать ни здорового оленя, ни здорового кролика, ни здоровую птицу. И они услышали, что совсем недалеко от них, в каком-то там ашраме, с какими-то там саду, читают Рамайну. И что самое лучшее, так в течение 9 дней можно бесплатно ходить покушать. Можно просто... Кормят всех. Нужно просто прийти туда, спокойно посидеть, отдохнуть. Ну а потом бесплатно поесть. Целые 9 дней не нужно думать, как мучиться от жажды и голода. Так они и порешили. И этот царь все это рассказывает этому Риши. Он говорит... В следующей жизни я помню, как благодаря этому, я помню, как меня и мою супругу отвели к Ямараджу. И как этот Гупта этого зовут? Читрагупта. И тогда Ямарадж спросил Читрагупту, ну что у него там из благочестивой деятельности, из добрых поступков? И Читрагупта очень долго искал свои запинеси и ничего не мог найти. И только перед тем, как чтобы меня послать уж точно на наказание, Ямарадж еще раз переспросил, посмотри более точнее. И тогда Читрагупта сказал, о, они один раз прослушали Рамайну. Благодаря только тому, что мы ходили бесплатно туда поесть, в следующей жизни мы родились на Рамовой Кунхи, которая находится в пределах этой вселенной, где находится сам Господь. Там все качества Вайкунхи. Там также нету ни страданий, ни мук, ни болезней. Целых 100 лет они провели там. Следующая их жизнь, они родились на Брамалоке. Им был доступен этот мир Господа Брамы. Это лока Господа Брамы со всеми этими... со всем этим счастьем и блаженством. There, I enjoy to, I can explain to you how, you know, I surge opulence, I do enjoy to there, you know, you cannot explain there Brahmalok. Я не могу вам описать, говорит царь, какие там возможны удовольствия, какое там могущество, какое там великолепие. А в следующей жизни мы стали Индрой и Индрани, то есть царем полубогов, и она, это моя жена, стала царицей. И все только потому, что тогда ходили бесплатно покушать. А теперь мы родились императорами земли, и мы думаем, если тогда мы всего лишь 9 дней ходили покушать на Рамайну и получили вот это, то что будет, если мы все свое время отдадим служение Ситараме. Что тогда нам подарит Господь? Yeah, so what you are, you know, follow these limbs of bhakti, chanting, doing service, Lord, and offering prasad. This is not ordinary thing. This is the very, very highest thing. We don't know how the glories of this thing. Махарадж говорит, мы не понимаем сейчас нашими мирскими глазами, далеко недальновидными глазами, что происходит, когда мы соприкасаемся к бхакти, когда мы стараемся чему-то следовать в бхакти, когда мы предлагаем Богу, да, короче, когда мы совершаем киртан.
Что при этом происходит? The Prahlad Maharaj tells this small boy, "Bole, oh boy, this material world you cannot satisfy to anybody. This material world, yeah, you cannot satisfy to anybody. This in the material world. If whole life you do somebody to somebody do, if little bit happening some fault, then he saw your fault. Never looking whole life what you did." Прохлада Махарадж воодушевляет нас дальше. Он говорит, а вот если ты попробуешь в этом материальном мире кому-то послужить, попробуешь удовлетворить кого-то, даже если всю свою жизнь, все свои усилия ты отдашь на то, чтобы удовлетворить этого человека, которого ты считаешь любимым, и если ты сделаешь небольшую ошибку, если он найдет в тебе небольшой изъян, все. Он забудет о всем том, что ты делал для него, и будет помнить только об этом недостатке и об этой ошибке. Yeah, telling for if you doing something Lord, if you are nothing you have, only some mindly you offering something to Lord, then Lord becomes so pleased, he so much indebted to you. Совсем наоборот происходит с Верховным Господом. Даже когда мы что-то очень-очень незначительное делаем для него, он уже думает, что он в вечном долгу перед нами и старается всегда помочь. Yeah, so once Krishna went to Dwaraka, he Krishna wanted to test, you know, everybody. Suddenly Krishna finger he cut and cut bloody. Then what? Some bandage take some. Then there is Krishna's 16,108 point there. Now, you know, now there are some bandage, but they are necessary cloth. But they are where bring this cloth? This wife, you know, wife of Krishna, the queens, everybody, they put such a very costly sari. That this is the golden, you know, this golden work. That one word sari means billions money. You know, they are big queens. But the thing, what kind of heart? But they are Draupadi also. They are, but Draupadi when saw Krishna's finger cut, hand of Krishna, this sari broke this finger sari, and she bind Krishna's finger. Then Krishna becomes so happy. Well, once you are. Fulfill your intent. So when Duryodhana was naked to her, that time Krishna himself make the sari surround this body. Then this Dushasana tried to naked to her, but this 10,000 elephant strength is the finish, but this sari cannot finish. Однажды Махарадж рассказывает историю в Двараке. Так получилось, что Кришна порезал пальчик, и у него потекла кровь. И там присутствовали 16108 цариц. И нужно было какую-то ткань, чтобы перевязать этот палец. А все царицы стояли в роскошнейших, богатых платьях, в необычайно дорогих сари, где ручными работами, золотыми, серебряными нитями, как Махарадж говорит, они стоили тогда миллионы, миллионы, наверное, тех рупий, я не знаю. В общем, это необычайно дорогие одежды, и все царицы переглядывали, что же теперь делать. А Драупади, она быстро разорвала свое сари и перевязала Кришне палец, не думая. И за это Кришна и был так благодарен. Это так понравилось Кришне, это небольшое маленькое служение ему. Но позже, когда Драупади была в критической ситуации, когда этот злобный Душасан старался сорвать с нее одежды, Кришна предстал этим бесконечным ее сари и спас ее от бесчестия. Yeah. So, and when Sudama, he wanted to take darshan of Lord Krishna, telling this wife, oh, going to darshan of Krishna, this is not good, without empty hand, necessary, I can take something. Then he go to some house, bring some cheap rice and take this and take to go to Krishna. But Krishna so much like devotee, some bring something. But Sudama becomes so much shy, how can give to Krishna this thing? He is the king of this, you know, this is the Dwaraka, he is the, you know, this Krishna is the king, how can possible? But Krishna so much like this devotee's thing. By force he take, when one time, two, and three time you want to take, then this wife, Rukmini Kyachan, will know. You two time eat, meaning you all openers already go to this house. If three times you take, then I am Lakshmi, maybe I can become Dasi of this house. When he returned, saw, he cannot recognize where my house, big, big palace is there, thousand there, you know, this servant, they are dwarking. He cannot
cannot understand this wife, recognize who is the sixth big queen that time. А какая история произошла с Судамой, с одноклассником Кришны? Судама был очень бедным браманом, и однажды он задумал пойти к Кришне. Но не пойти же к своему другу с пустыми руками. А у него ничего не было. И тогда как-то дома все-таки нашел плющеный рис. Пригоршню плющевого риса. Он завязал его в узелок, ну, только поскольку надо же что-то, чтобы было с собой формально, дать Кришне. И когда он пришел к Кришне в два руку, он уже передумал давать ему этот плющеный рис, потому что он не мог сравнить это великолепие с тем узелком, который у него в кармане. А Кришна, он все отбирает у своих дорогих преданных. Поэтому он отобрал у него силы этот узелок и уже стал пригоршнями оттуда зачерпывать и есть этот рис. Когда он уже потянулся за третьей пригоршней, тут Лакшми, вероятно, Рукмини, она просто остановила его от этого и говорила: «Нет, нет, нет, стоп, стоп, пожалуйста, вы уже за эти две пригоршни подарили ему все богатства, не нужно третьего, потому что иначе тогда я перейду к нему в рабство». И когда вернулся Судама, он не мог узнать его скромную хижину. Там стоял богатейший дворец, там стояло множество слуг, придворные, привратники, которые вышла его царица. И все это получил Судама за какую-то маленькую пригоршню риса. Yeah, so necessary you can chanting every day some peaks around, every day put tilak, every day offering prasad to Lord, every day for Krishna, cooking for Krishna, every day make garland for Krishna, every day do service to Krishna. Why? Krishna is the, if doing some Krishna, he, you know, this is, he's our master, you know, he necessary can follow his lessons. Нужно всем понять о том, что наш Господин, наш возлюбленный Господин – это Кришна. И поэтому свои усилия, свою энергию нужно отдавать служение Ему. Нужно стараться каждый день Ему что-то предлагать. Нужно предлагать Ему цветы, нужно делать для Него гирлянды, нужно предлагать Ему что-то другое, чтобы Его порадовало, и вкусно для Него готовить. Хорошо. In advance. Once this Puran coming on the story, one king every day coming one temple, Lord Krishna's temple. Every day he on hand he cleaning this temple. Then it surprises the king of this country. Why cleaning this temple every day? He is cleaning this temple. Then he asks, why you are cleaning this temple? You are king. Why cleaning? Then he telling, oh, I am remembering my past life. Past life, I am such a very bad person. Once take one prostitute, I take with me, to enjoy with her. I go to some forest. I did not, there one temple, Vishnu's temple. I did not the Vishnu's temple. I went to enjoy with her. I do clean this temple, some dirty. I clean this temple. But Lord, he did not accept my bad thing. He saw, he the cleaning is my temple. So I am become one king. If it is a bad thing doing for, you know, for this thing, that now you become king. If by love affection I do cleaning, then the Lord what did not give to me. Один саду, история из Пуран. Один саду однажды увидел, как в храм Господа Вишну зашел царь и стал лично мыть полы. Лично вымывать храм. Саду тоже очень удивился. Еще одна поучительная история. Саду спросил: «Дорогой царь, почему же вы это делаете?» И тогда этот царь сказал: «Я помню свою прошлую жизнь. Я был тогда очень плохим человеком, и однажды ночью я вместе с одной продажной женщиной, женщина легкого поведения, зашел в храм Господа Вишну. И там мы вместе наслаждались. А потом утром я просто немного убрал и протер пол. Из-за этого я теперь родился царем. Господь опять принял это как заслужение. Поэтому я подумал, что если я буду это делать осознанно, и теперь я постоянно мою,
мой храм и Господа. Объяснил царь. Finish? Nitai Gaur Premanande Hari Hari. Arati? Hare Krishna. Krishna Govinda Govinda. Hari Govinda. Krishna Govinda. Maya, we say,
Thank you.